Кірова границя, вас вітає ранкова кава. І до нас завітав ранковий гість. Друзі. Я представляю Валерія Петровича Корніця, літератора, поета, перекладача члена Конгресу літераторів України. Доброго вам ранку! Доброго ранку. Назвичайно приємно вас бачити в нашій ранковій студії. А тим більше, що у нас є ще і така урочиста нагода презентувати вашу нову книгу перо поета, яка присвячена 200-літтю Тараса Григоровича Шевченка, власне, і вже з'явилася. З друку тільки но вийшла, і готова себе. Показати і на полицях букросингу знову ж таки, і Є. в бібліотеках. Будь ласка, розкажіть нам про видання, що Ні. в цій книзі? Які Декілька слів. Ну, По-перше, хочу запросити телеглядачів і вас 11 лютого о другій годині дня до бібліотеки Чижевського на першому поверсі, зал мистецтв. будет презентация этой книги. Спасибо. Вход вольный, книжки даруют безкоштовно, не продают. Прекрасно. Ну, мне хочется выразить огромную благодарность, можно я перейду угу. на русский язык, все-таки я Как вам Хотя... Э, Украина пишущий, да? Да, и пишущий по-украински, переводящий с украинского и генный украинец. Угу. Не просто проживающий на территории, по генам украинец, ну, так всю жизнь в русской среде, в русской среде преподаватель русского языка и литературы всю жизнь это обязывало к чему-то, вот и стал мыслить по-русски. Мне хочется выразить огромную благодарность нашему фонду развития Кировоградщины uh -huh. и, в частности, развития литературы и искусства, которое создал Сергей Ларин, которым руководил и сейчас не покинул его Александр Шаталов. Вот благодаря им до сих пор в Кировограде выходят ежегодно интересные книги, uh -huh. альбомы, буклеты и очень-очень много других вещей, которые позволяют как-то влиять на духовный мир кировоградцев. А это сегодня очень-очень важно. Ну, как родилась эта книжка? Ну, ну, как родилась? 200 лет Шевченко, которого я знаю, наверное, с пеленок, с молоком матери всосал любовь к Украине, до украинской мовы, и до Шевченко, до Тараса. Потом Леся Украинка была, моя улюбленная поэтесса. Шевченко так интересен, он, когда перечитываешь, а его нужно перечитывать постоянно, с возрастом меняется восприятие мира да -да. у человека. И вот с возрастом по-новому раскрывается Шевченко. Он настолько глубокий, многогранен, он настолько необыкновенно прост, точен, и имеет такой огромный внутренний посыл, что равнодушных при чтении его поэзии быть не должно. Не может, если у человека есть душа. Ну вот перед 200 двухсотлетием его, со дня рождения его я подумал о том, что у нас на Украине около 40% живут этнических украинцев. Угу. Людей, которые даже украинцы по национальности, но долго отсутствовали и язык знают очень плохо. А вот так русские, болгары, цыгане, венгры. Очень много молдаван, много, скажите мне, армян, грузин, азербайджанцев. Они знают свой язык. палитра очень Да, красота. огромная. У нас в Керограде палитра огромная. Национальных, особенно национальностей. Они знают свой язык и знают русский. Особенно люди постарше возрастом. Они обучались в русских школах, которых было большинство. Да и не всегда были удачные учителя украинской литературы. Когда меня спросил Клочек, вас, мабуть, бу, добрый учитель украинской литературы, что вы украинскую мову знаете и Я говорю, нет, я освоил украинскую литературу не Сам. благодаря, а вопреки. Вопреки, операция. потому что преподавал мне неважный, царство небесный учитель украинской литературы. И пришло вот, решение? И пришло решение все-таки сделать вот эти переводы для того, чтобы угу. они, не понимая тонкости, угу. у меня есть хороший приятель, он читает а ничего, живет 30 лет на Украине не бум, бум в uh -huh. украинском языке, uh -huh. а ведь надо, чтобы они повернулись лицом к украинскому языку, uh -huh. почувствовали его красоту, поняли вот эту сокровищницу, а не только язык. Язык великолепен, он же идет через литературу язык. Только здесь, в прекрасной, классической, далеко не современной литературе можно услышать украинский язык. Но его же надо еще понять, uh -huh. почувствовать, полюбить, а потом захотеть знать так хорошо, чтобы переводчики на русский язык отошли в прошлое, как мамонты. <свят> ну, а так пришлось вот это, конечно, сделать. Так, и что же в этой В эту книжку писали? вошли вещи Тараса Григорьевича. Немного их совсем. Но именно те, которые сегодня настолько злободневны. Как будто он их писал буквально вчера mm -hmm. или позавчера, прогулявшись mm -hmm. по Майдану. Mm -hmm. Очень точные mm -hmm. вещи. Здесь 12 авторов, которые писали о Шевченко. <свят> Кировоградцы и не Кировоградцы. Или Накостенко, небольшое произведение по Вернене Тараса. и Владимир Базилевский о чем думает Тарас Григорьевич, стоя на Каневской горе. Крошечная вещь, но какая глубокая вещь. Ну и два лауреата Шевченковской премии. Это Микола Венграновский и Борис Ильинников. Я уже лауреатов таких как Александр Владимир Базелевский и Васечка мой любимый Симоненко уже переводил и планирую еще выпустить в этом году книгу к его 80-летию. Обязательно. Ваша книга в Там как есть кусок, но я пополнил этот огромным куском и уже готов материал для отдельной книги Вася Симоненко. Но это уже будет потом. Так вот и все содержание книги. Могли бы вы нам сейчас вот что-нибудь озвучить? Вот на вашем Обязательно. Да? Давайте. Очень Давайте. хочу, да. потому что можно да, дарить книжки, спасибо. ребята. Спасибо огромное. На наш пол. В вступительной статье сказано очень просто. Если ничего вот этого с того, о чем я пишу, вам не интересно, извините за твое и время и выбросьте в мусор. Тогда она может все-таки принесет пользу, как Макулакаут. Говорить о поэтах, надо только их стихами. Да. К сожалению, за недостатка времени прочесть на двух языках я не смогу, но на русском постараюсь прочесть. Причина. Есть такая поэма у Шевченко. По-русски это порченая, кстати. Порченая глиня. Ревет и стонет днеп широкий, Сердито воет ветер злой, К земле гнет ветви верб высоких, Волну вздымает за волной. И бледный месяц в эту пору сквозь тучи Изредка мелькал, как будто чел в безбрежном море То выплывал, то потопал. Не слышно гомона людского, Еще петух зарю не спел, Перекликались в роще совы, И ясен жалобно скрипел. Слушайте, очень красивый, похоже на Пушкина. Я... Нет, это не Пушкин, это все-таки Шевченко. <свят> <Но> <свят> если вы возьмете украинские тексты, поставите рядом, вы поймете, ну, понимаете, размер может быть и Пушкинский. Пушкин, и Шевченко это абсолютно разные авторы. Но в русской это... версии это звучит по Пушкински. Не дай бог, если это звучит по-пушкински, мне надо пойти и застрелиться. я потерял автора. Не стоит. Не дай бог, если потерял автора, не стоит. Думы мои Шевченковские. Варианте песни. Думы мои, думы мои. Как мне горько с вами. Что же вы встали на бумаге грустными рядами? Что же вас ветер не развеял, как в степи пылинку? Что ж вас горе не приспало, как свою кровинку? Думы мои, думы мои, цвет мой, мои дети, и растил вас, и берег вас. Где ж теперь вас деть мне? В Украину вы идите, в нашу Украину, как сироты под заборье, а я, я тут сгину. Там найдете отклик в сердце искреннему слову. Там найдете честь и правду, а может и славу. Приюти их, Украина, пройти их, мать Украина. Защити собою моих деток неразумных, как дитя родное. Очень злободневное стихотворение. Да, да, вот в да, а Казимате что... и Заповед. Еще две вещи хочу дать. Мне безразлично, или буду, я жить в Украине или нет, и вспомнит кто, или забудет меня в далекой стороне, все это безразлично мне. В неволе вырос мне с чужими, и не оплаканный своими, в неволе плача и умру, и все с собою заберу. След малый даже не покину на нашей славной Украине, на нашей не своей земле. И пусть отец не вспомнит сыном, не скажет сыну, бей поклон, молись, сынок, за Украину, когда-то муки принял он. Мне безразлично, или будет тот сын молиться, или нет. Но нет, не безразлично мне, что Украину злые люди приспят лукаво и в огне ее обворовав разбудят. Ох, нет, не безразлично мне. Очень актуально и заповед, завещание. Как умру, то схороните меня на кургане, посреди широкой степи, на родной Украине, чтоб простор полей бескрайних леса и круче было видно, чтобы мог я слышать дне привущий, как понесет с Украины. Он в синее море всю кровь вражью, Вот тогда я и поля, и горы все покину, И приникну к Божьему порогу помолиться. А до тех пор я не знаю Бога. Схороните и вставайте, кандалы порвите и проклятой вражьей кровью волю окропите, И меня в семье великой, в семье вольной, новой помянуть. Не позабудьте, не злым, тихим словом. Ну и хочу закончить Тамары Журбы. 16, по-моему, января январе, ей было 75 лет, хоть она живет давно в Кировоградской. Она Кировоградская область родилась, она Кировоградская. Она одна из первых лауреатов Клейнери Маланика. Совершенно верно. Живет. Она у дочки сейчас, по-моему, в Аргентине. Умничка искренне точно точная стихи 90 четвертого или шестого года, вот это, четвертого года. Так. Да. Угу. На Вот этим и хотелось бы мне и закончить нашу передачу. На долгом пути, оказавшись уже на распутье, где нечисть банкует и черное дело вершит, вдруг вспомнив, кто схватит икону, вдруг вспомнив, что был он без и бьет себя в грудь, хоть не сердца-то нет, не души, кто набожно гладит вождю золотые лампасы, Невинную кровь незаметно стирая на них. А я лишь молитву одну посылаю Тарасу. Ты нас просвети, гречкосеев заблудших своих. Стоит Украина, подачку голодная просит. Стекает, слезою стекает последние надежды свеча. Скажи нам, Кобзарь, кто они? Эти новые боссы, чьи дети ей нагло срывают одежду с плеча. Смеются лукавцы, наш взор застилая полудой, А мы себе песню гундосим под их же мотив. Скажи, как прикончить нам в собственном сердце Иуду? Ты жить научи нас, отчизну, как ты возлюбив. Очень, вот, Очень Хорошая, сильно. сильная и тоже злободневная. И вообще мне хотелось бы обратиться к нашим телезрителям и сказать им, дорогие телезрители, родные мои украинцы, давайте отбросим амбиции, взаимные обиды, склоки, грязь, карьерную грызню, корыстные расчеты. Давайте вспомним о том, что мы живем на вечной Земле Тараса. Это мать наша, земля. Ее беречь надо и будем трудиться так, чтобы стала это наша родина и богатой, и счастливой, а не стояла как бедная нищенка у дверей Европы. Ну, Нищим да. подают, а нам надо вступать. Нам надо зарабатывать. Нам, да, нам надо зарабатывать самим и вступать. Так, чтобы открывали дверь и радовались, как дорогому гостю. А потом и чили, просили в члены семьи, понимаете? А не так, подай тебе. Будем что надеяться, так. что творчество ваше, творчество, опять же, вечного Тараса Шевченко, поможет пробудить вот ту духовность, которая, У -у -у. собственно, и Дай позволит нам, во-первых, обрести себя для начала. Да? Само собой. А, если можно, давайте напомним в вот, вот последние минуты о презентации. Нашей, о, презентации <къех> да, о презентации, во сколько, когда Значит, она будет. Значит, это случится во вторник. 11 февраля. 11 февраля. Ровно в 2 часа дня так. в библиотеке Чижевского на первом этаже в зале искусств. Прекрасно. будет Ход свободен. Да, Где-то на час рассчитана презентация. Там будет стопочка книг ставить. Кто раньше придет, тот раньше книжку заберет. Так, это Может, на всех и не хватит. Это прекрасно, стимул. Ну, мы с Алексеем да. уже книги получили для нашей программы, но имеем желание прийти, послушать стихи. Я уверена, что. Да, там рекламация... будет читать вместе со мной. Обычно. Переводы свои я делал вместе с женой, но, ага. к сожалению, после инсульта она сейчас выступить никак не сможет. Я попросил Колю Барабули, он умничка, он прекрасный чтец. И вот он будет читать на украинском языке. Я знаю, что как чтец я проиграю, как переводчик по сравнению с Шевченко тоже будет хуже, потому что если поэт гениален, самый хороший переводчик так точно его гениальность не передаст. Там нельзя слово заменить, они все русские слова становятся на место украинских, понимаете, они или длиннее, да, или не ту палитру несут, это а очень сложно. Поэтому я сознательно беру Колю, он и прочтет замечательного Шевченко лучше, чем я. И так и должно быть, цель моя, чтобы те, что придут, Захотели сами читать. Вот правильно. Сами. Я думаю, будет У нас многие переводчики так переводят, что вот он есть, а автор. А разве там был автор? Автора Это нет. Вечная проблема переводов. С этим еще Маршак сталкивался на самом деле. Совершенно верно. Спасибо вам огромное за Спасибо вам большое. И вам спасибо, что вы меня пустили в зал немножко. Сейчас осознайте. Спасибо вам большое. И надеюсь, что мы с вами встретимся, когда в стране все-таки будет поворот, получше устойчивость. И появится ваша седьмая книга. Надеюсь. Вот, Это, да. а может быть мы встретимся даже раньше. Но бы так хотелось, чтобы поворот в лучшую сторону. Был был как можно быстрее. Тогда я вам что-то почитаю из пятой. С спасибо большое, друзья. Дальше, а мы двигаемся спасибо. дальше. У нас рекламная пауза.